Ой, все, собрался, в общем, доброе утро. Собрался. Что-то они с моим паспортом заманали сделать. Откуда я заехал, им интересно, блядь. Как на границе на такие вопросы мне не задают. Какая нахер разница, откуда я заехал вообще? Что ей надо, я не понял, откуда заехал? Зачем ей такая вообще? Они здесь распечатают. Потом надо... Ой, блин. На границе таких вопросов не задают. Здесь, блин. Сейчас вот заехал покушать, в общем. Вот тут братья казахи сидят. Монгольские казахи только уже. По-русски разговаривают. Китайские казахи и русские не знают вообще. Монгольские знают, да? Монгольские знают, монгольские. Я давно по-русски не разговаривал. Никого не было. Китай-то никто не знает. Монгольские казахи все чуть-чуть русский знают. Ну хорошо, не пропадешь, в общем, да? Вот, пока паспорт там решают проблему с паспортом, сейчас покушать. Я вон фильм снимаю, езжу, так интересно. Люди смотрят. Так что можете казахам привет передать. У меня казахов много сидит. Салам. Салам всем казахам. 10 раз уже. Ух, капец, как сегодня похолодало. Сейчас, наверное, градусов 5, и солнце светит, и все равно холодно. Насколько я знаю, в Барнауле снег выпал. Новосибирск, Барнаул. Здесь тоже холодно. Ох, сегодня еще не выспался. Ну, как всегда, когда я сплю где-нибудь в гостях или хостюсь где-нибудь. Wi-Fi. Все дела. Сейчас еду как фантомас. Ну все, вот и граница. В общем, с Богом. Быстро пройти, надеюсь. Связи у меня не будет уже. Места дикие. Я даже не знаю, где здесь деньги сейчас можно будет поменять. Надо было, наверное, это в городе сделать. Сейчас посмотрим. Фух, все, прошел китайскую таможню. Вот капец. Ноутбук даже проверили. Открыли, включили. Искали картинки явно порнографического характера. Ну все нормально. Компьютер чист от всего. Хорошо, что у меня петух сломался, и мне пришлось стопить. Потому что если бы он не сломался, я бы ехал своим ходом, просрочил бы визу, и они мне бы здесь просто весь мозг бы вынесли. Все, что делается и не делается, все к лучшему, да. Все, вон, монгол, олус. К монгольской стороне подъехал, никто не встречает, ворота все закрыты. Что-то худяри тут. Ау. Оу! Оу! Че у них, обед, что ли? Он какой-то идет там.
вдалеке. Стол приграничный. Чай. Вот монгол у вас. Там никто не открывает мне в Монголии. Не хотят меня пускать. Да на обед попал, видимо. Никого нет вообще. Голубяшек замет сходит вокруг меня. Окольцованный. Иди сюда, иди погрею. Иди, малыш. Что-то подозрительно вообще. Время уже 3 часа. Как бы вообще не время обеда. А граница все не работает. Хотя вроде люди там ходят, что-то выходит из здания, заходит. Машины стоят с водителями. Может и не работает, не знаю. Подозрительно долго просто обед. Прикольно еще зависнуть на нейтралке. На нейтральной территории. Здесь законов нет у меня сейчас. Нейтралки. Нет президентов. Никого. Да не, слава богу, работает. Вон бежит солдат. Машина подъехала. Отлично. А то я уже надежду терять начал. Думал, на натуре что ли не работает. Не может же такого быть. Не, может и может, но не в мою смену, как говорится. 요리가 가라 진짜 자주 시켰어. Харилцсан яг гэдэг дээр бичих юм те. Тэр бодоо. Итэ. Начал. 5, 6, 7, 8, 9. 9. Почти так. 60-70 тысяч почти, да? Все, получил тубрики. Макулатуры. Угу. Ну-ка. Это мне, да? Ну все, да. Все, да. Спасибо. Сейчас соберусь. Ну все, я в Монголии. Поменял 200 юань на 70 тысяч тугриков.
Надо было юань побольше запастись, потому что я бог его знает, где можно в следующий раз поменять их будет. Ну, я думаю, хватит этого. Все, сейчас погнали до Булгана. Все, вот она, Монголия началась. Такие монголки на границе красивые работают. Влюбиться можно прям и не встать. Вот. Трафик вообще не трафика никакого. Трафики только вон, трафик ходит. Шерстяной трафик. Красавцы. Ух, как туманулись. Козелы. Сайгаки, блин. Давай, давай. Давай, давай, беги. Простор. Здесь даже инфраструктура заканчивается уже. Нет столбов. Вон, одна линия столбов идет и все. А в Китае там бог его знает, сколько линий идет. Много очень. Я вообще не кручу, меня вот ветер несет. Иногда редко покручиваю и все. Явно курган торчит. Хранение. Кстати, могилу-то Чингисхана, курган, так и не нашли. Не знают, где захоронен Чингисхан. Так вот, загадка тысячелетия. Китай еще пока виднеется вот сзади там. Ну и он скоро исчезнет. Закончилась вот она, китайская эпопея моя дорожная. 4 месяца провел в Китае. 4 по 2 месяца, 2 заезда по 2 месяца. Да, буду скучать я по Китаю. Все, сейчас на этот холмик поднимусь. И за ним уже Китая видно не будет. Сейчас температура примерно где-то 2-3 градуса, вон там снег идет. Да, вообще холодно. Около нуля, почти к нулю доходит. Оласы. Россия. Россия.
Булган и вот так вот на Алтай. Ташанта. О, пиздюка. Вот она, Монголия уже. Вон там уже Булган за вот этой горой маленькой. Там надо будет точно мне заправиться нормально. О, какая речка полноводная. С Алтая спускается. Тут уже все по-русски много написано. Так приятно вообще давно. Вот, сейчас Белишей поел, тут заехал он с прекрасными девушками в компанию. Стесняются они. Все, сейчас надо еще в магазин заехать, продуктов купить и поехать дальше. Да, малыш? Сопливые. Вот тут уже российские продукты пошли в магазинах. Салат, пиво, компот, шоколад. Интересно. Сладости тоже уже российские. Деревья, здорово. Набрал продуктов, гречки взял килограмм, хлеба, сосисок и масла. По старинке все, в общем, как в России. Я уже соскучился по этому вкусу. И конфеты вон взял, шоколадных, российских, российские продукты одни. Можно сказать, в СНГ вернулся, хотя Монголия в СНГ. В Советском Союзе-то не было Монголии. Здорово. И люди все открытые здесь, как вьетнамцы. Ой, ой, и этот тоже отзывчивый. О. Ой, какой страстный. Главное, чтобы забор не заканчивался, а так нормально. Страстный. Пока страшный. Вот
В общем, развилка. Мне сейчас надо налево ехать. Дорога идет дальше, на восток. Но у меня, по идее, есть не один вариант вот этот. Вообще есть 3 варианта, к той границе подъехать. Вот отсюда и через Хофт. Вот эта дорога идет не через Хофт, в общем. Там город Хофт такой есть. Хофт. Я вот думаю, может попозже свернуть, пока поехать по этой дороге. Но что-то я не знаю. А, поеду здесь, бог с ним. Ветер сейчас боковой станет. Ну и бог, нормально. Ну вот цены на газ. Авто, ахуй. Что такое ахуй? Ахуй от цен. Что это за пост такой посреди степи? Так забавно выглядит он. Что-то платная дорога типа Толгейт. Все, спать, отдыхать. Хотя солнце еще высоко, но сегодня хватит, надо выспаться. Сегодня я тоже не выспался. Чувствую, сегодня ночью снег еще выпадет, он тучки проходят, я вижу, как снег падает. Я сюда пока не дошел. Доброе утро. Ох, ветер мотает, усилился ночью. Ночью снежок еще выпал немножко. Сейчас уже растаял почти. Все, вставать. Выспался хоть хорошо, нормально. Вчера как лег, так и вырубился. Сейчас 8 часов время. Все, собрался. Вон остатки снега ночного. Поехали. Холодно, блин. Морозец такой. Ух, сейчас разогрелся, аж жарко стало. Еще в подъемчике еду там. Сколько я уже еду, наверное, часа 2. Машины 2, наверное, только проехала, и все, встречные. Вообще тишина, голяк. И верблюды еще гуляют иногда. Итак, 60 километров от границы. И асфальт заканчивается. Что теперь, так все по грунтовке? Оба! Вот и все. Да, ну все, видимо, грунтовка теперь будет идти. Нормально.
Ну ушли бы, чё уж. Назад повернули. Опа, псина появилась. Здорово, здорово, малыш. Я никого не трогаю. Здорово, здорово. Здорово, здорово. Здорово, здорово. Нормально. О, здесь бродик. Вроде мелкий, но опасно ехать. Да, сейчас проеду вот. Ноги неохота мочить, вдруг если это. Сейчас проедем. Вот и поселение тут. Ура, асфальт начался. Так и будет, наверное, отрезками. Кусок асфальта, кусок потом гравийки. Поселение тут слева. Но мне что-то туда лень ехать. Все-таки допер до поселения. Согреться бы. Посидеть где-нибудь, чайку попить. Вон в одежках ходит. Все, заехал. Сейчас бузу жду. Ноги грею пока. Ветер трубу шатает аж. Ну вот бузы принесли. Тоже можно сок вон из них пить. Дырочки есть. Классно. Все, кипятком заправился. Погодка вообще это, кайфовая. Снежок пошел. Тут свои движухи монгольские такие ходят. Люди бродят куда-то по своим делам с коробками. Вообще здорово. Эта Монголия здоровается со мной так. Классно, мне это нравится. Ну, погоду я люблю тяжелую, кайфовую. Я же люблю, когда все сложно. Просто по асфальту ездить неинтересно, надо, чтобы снег в лицо летел. Я тут парусник так чуть-чуть тянет. Ветер ловит сюда. Я его еще как в Казахстане делал. Помогал реально. Парус вообще четкий. Реально тянет. Вот сейчас ровная, без уклона почти, маленький уклончик вроде. И он меня тянет, я не кручу.
обалденно. Хочется побольше, конечно, я бы вообще летел бы просто. Когда тут песка задувает. О, КамАЗики пошли. Родные КамАЗики. Сейчас еще километров 15 до одного селения осталось. Перегоны большие здесь, трафика вообще нет. Вот раз в час, наверное, кто-то проезжает, либо встречный, либо попутный. Тишина, я еще таких диких мест, по-моему, не видел. И это только начало. Прям видно, где облака, снег идет. Вот там вот, кстати, вот эта гора стоит. И вот она уже ветер закрывает от ветра. Ветер здесь не дует. Я надеюсь, что вот в ущелье, когда заеду, вон там впереди поселение, километров 10. Заеду в ущелье, получается, налево, на север поверну. И надеюсь, что ветра не будет. Тоже будут горы закрывать. Потому что с таким боковым ветром очень холодно ехать. Вообще продувает насквозь. Вот указатель. Хофт Улан-Байшинт. Вот тут Алтай, сейчас поселочек. Сейчас сюда заеду. Как раз. Он заехал в поселение. Тут он верблюды, лошади. Алло. Так свои движухи монгольские здесь у всех. Они как тибетцы тоже ходят в этих, как их назвать? Халаты, не халаты, как они там, кафтаны, не кафтаны. Видео снимаю, фильм. Вот. Тут заехал бузы покушать опять. Вон бузы жду по времени. Делают сейчас, варят. Да. И вот. Вообще юмористы такие тут сидят. Посмеялись. Вообще, у меня сил нет смеяться, уже устал, скулил тут. Ой. Ну, сейчас ирисок взял, карамелек чуть-чуть. Давно не ездил так, ириски не желал или конфеты. О, красавец, догнал меня. Здравствуйте. О, молодец. Ла-ла-ла. Йо. Все правильно. Школа? Перемена, что ли? Да? Хоп. Да, на хоп. Вот, осторожно. Ладно, давай. Ла-ла-ла. Вот указатель. Хофт 295.
немного. Все, сейчас дорога в ущелье заходит. Так непривычно после таких просторов в скалы въезжать. Зато здесь ветер не дует вроде. И надеюсь, не будет. Как в сказке. И снег летает, и солнышко светит. Сейчас уже надо искать место под ночлег. 98 проехал. Сейчас как раз вон смотрю. Прикольные ворота. Дороги шикарные в Монголии. Даже карман вон есть. Насколько я узнал, вот эти 300 километров до Ховда все будет асфальт. Дальше не знаю. Все, поставил. Нормально. Сейчас бы шерсть овечья мне, какое-нибудь это одеяло из шерсти овечьей, было бы здорово. Да, ребята? Я прям поставил палатку на пути миграции овечек и коз. Они думают, что за чудо здесь. Чаек, хлебушек, сосиски на вечер. Ягнята как дети орут у меня некоторые. Прям пугаешься иногда.